Вітаємо всіх, хто сьогодні працює із нами. І я нагадую жовтоводцям, що в редакції газети «Жовтоводські вісті відбувається гаряча лінія із кандидатом на посаду міського голови Тарасенком Василем Вінніяміновичем. І ми розпочинаємо спілкуватися із. Вінієм. Ми знаходимося в редакції газети Жовтовоцьквісті. Ви зателефонували на гарячу лінію. Будь ласка, назвіть себе і задавайте своє запитання. Задаю я вам запитання. Пожалуйста, На Франко 32. Робили короба. Ну, це він робив, він ну, тоді в стройбригаді там у його були мужчини. Да? Він присилав, робили нам там. оці короба, ну вони течуть, так течуть, что це вам не передасть. Скоро цоколь у нас отвалится. Мы там білимо їх. Робимо там марафет, чуть-чуть підбілюємо, підкрашуємо, воно все смывает, все смывает. І я хотела попросить, чтобы он... хоче за перший під'їзд. У нас перший подъезд повністю течуть. Заливає водою. Алло, доб доб добрий день. Значит, по вопросу Франко 32. Значит, работы, работы выполняла фирма Атлон. Я в принципе, как сказать, Франко 32 в моем депутатском округе, я сказать, присутствовал, участвовал, скажем так, смотрел эти работы. Значит, я то сам руководству фирмы Атлон. И я думаю, что сказать, в ближайшее время, там буквально наверное, неделя, максимум другая, значит, они эти погрешности, которые сказать, были. Ані спра я лічно буду посмотрю, що там случилось, і здіймала з поки що немає телефонних дзвінків. Ми зачитаємо ті питання, які були адресовані кандидату нашому. На сайте имеется мнение. И первое запитание до вас такое, Василь Миноч, а какой именно предпринимательской деятельностью занимается этот кандидат? Я строитель, работал в Желтоводском управлении строительства значит, в МСУ-112 спецхимонтаж на Урале в Челябинске 65. Потом опять вернулся в Желтые воды, опять работал в Желтоводском управлении строительства. И с 2000 года я занимаюсь предпринимательской деятельностью в сфере строительства. Наступное питание есть тут и на сайте имеется мнение, и на электронную адресу нам надошло подобное запитание. Значит, пишет Татьяна Орел. Добрый вечер, Василий Вениаминович. Неоднократно слышала от жителей нашего города о том, что партия регионов должна вам деньги. И то, что вы баллотируетесь в мэры города, это за счет компенсации их долга перед вами. Хотелось бы услышать ваш комментарий по этому поводу. На мнение тут э, такое питание было. Говорят, город должен Тарасенко 200 тысяч. Вот. Как Тарасенко их вернет, если мэром не станет? Никакого отношения к партии регионов я не имел и не имею. Значит, на тот момент, когда значит, я баллотировался и стал депутатом городского совета, я прошел значит, в городской совет по партии фронт значит ну со мной неоднократно велись беседы о том что, чтобы я фронт скажем оставил и вступал в правящую партию значит на что сказать я значит дал отказ и после чего я попал в оппозиционные депутаты а также сказать, после этого ну скажем так часть работ, которые я выполнял по городу, значит, мне просто их перестали давать. С местного бюджета и государственного бюджета действительно мне значит, должны более 200 тысяч гривен. Это те деньги за выполненные работы по объектам Горано, отдела культуры, значит, педучилища ну и многих-многих других. Приходилось изыскивать свои деньги и вкладывать и это самое, значит, и заканчивать объекты, потому что, допустим, сделавши пол крыши, я не могу ее бросить, потому что закончились деньги. Таким образом, скажем так, когда было в стране все нормально, то есть заканчивался один объект, давались деньги, эти деньги так сказать, переходили на другой объект, и все нормально строилось, делалось. Но когда так сказать, на протяжении последнего времени, скажем так, частично не рассчитались за 2012 год, Остались долги государства сказать, передо мною и полностью 100% не рассчитали со мной за 2013 год. То есть я тогда был вынужден брать значит, кредиты. Я бы взял порядка 4 кредитов на общую сумму больше 100 тысяч. Значит, и плюс еще сказать поставщики давали мне материалы строительные, за которые по сей день. должен им, вот у меня долг, допустим, перед банками и поставщиками составляет где-то порядка 200 тысяч на сегодняшний день. Ну, единственное в этой ситуации пострадал только я, потому что получается, что взявши кредиты в банке, и ежемесячно, ну, сказать, нужно будет, нужно платить и гасить кредиты в банке. То есть я субсидировал государство на сегодняшний день. Вот а согласно 65-й постановы, значит, пока не пройдет проверка контрольных органов контрольных органов государства значит по использованию денег выплачиваться финансы не будут то есть проверки должны закончиться к концу мая то есть я надеюсь что сказать в июне месяце будут какие-то выплаты этих долгов и значит ну согласно действующего законодательства значит, допустим, предусмотрены деньги на ремонт каких-то объектов в этом году. То есть, пока не выплатятся долги предыдущих лет, скажем так, то, естественно, новое финансирование на новые работы значит, в этом году производиться не будет. День. При повышении тарифов ЖЭКа, ЖЭКом, Будут ли учитываться, будет ли учитываться то, что и сейчас очень много работ, которые заявлены ну вот, в предыдущем тарифе, не выполняется. Будет ли это учитываться как-то? Спасибо за вопрос. Значит, что я могу ответить. Все тарифы, существующие нашего ПЖО, будут пересматриваться. Значит, некоторые вопросы, может некоторые тарифы есть, которые сказать, нужно будет сказать, убрать. Но, значит, существует, скажем так, жилой дом без некоторых видов работ, то есть обследование дома, значит, поддержание дома, чтобы сказать, дом не рухнул, то есть в нормальном состоянии, чтобы не дошел до аварийного или до критического состояния. То есть вот эти вот тарифы будут заложены, они, допустим, там есть обследование чердачных помещений, там, ну и все остальное прочее. То есть это есть, это, сказать, никуда мы от этого не денемся, а все остальные тарифы, которые действительно, сказать, существуют и не выполняются, мы, наверное, их пересмотрим, что-то, сказать, поубираем. Жилищный фонд, конечно, уже изношен. То есть, скажем так, если раньше, после 25 лет эксплуатации дома, э, ставился дом на капитальный ремонт, меняли все трубопроводы, э, холодной горячей воды, канализации и так далее, и тому подобное, то, конечно, за последнее время, вы же сами понимаете, вы, наверное, в доме больше 25 лет уже живете. Если это, то есть, понятно, что она прошло уже у нас, скажем так, в негодность. Но э, на это нужно будет э, значит, искать деньги значит возобновлять какие-то программы, чтобы можно постепенно за счет бюджетных средств, не за счет средств трудящихся, скажем так, и жильцов, а за счет бюджетных средств ну, делать эти, эти виды ремонтов. скажем так. Одно из самых больных и основных мест ⁇ это у нас сфера ЖКХ, скажем так, обслуживания. Ну, то есть мы будем определять и внимание, и ее, скажем так, пересматривать все, пересматривать тарифы и отношения совершенно так сказать, работников ЖКХ к жителям города. Спасибо, надеюсь, что у вас а. что получится. все, спасибо вам большое за звонок. До свидания. Наступне запитання на електронну адресу у нас надійшло. Михайло нам пише: Доброго дня. Як ви вважаєте, чи потрібна жовтим водом власна радіостанція, яка б мовила в ФМ діапазоні, і чи готові ви сприяти у створенні даної станції? Ну, я вважаю, що якщо буде радіостанція в ефірі ФМ, в принципі буде неплохо. значит, по крайней мере, значит, желтые воды пятихатки близлежащие населенные пункты будут пользоваться этой радиостанцией, будет так сказать, всегда свежая информация, также сама будет так предприниматели желтых вод и ближних городов будут так сказать, делать там свою рекламу предприятий и продукции и это будет постоянно на слуху, значит, я считаю, что сказать такая станция должна быть, и если сказать будет возможность, то я посвящаюсь созданию такой станции. Алло. Да, мы... мы вас чуем, вы зателефонували на горячей линию. Да, да, Представьтесь, да. будь ласка. Представьтесь, пенсионер, Заводска 15. Пана Тетяна Архіповна, я председатель дома 15 по Заводській і в мене таке прохання до нового будущого мера. Ми вже 4 рази, 4 мера пережили, ми не можемо ніяк відремонтувати дорогу. Домова територія від першого дому Кропуткіна до 13-го. Оце 50 метрів, 23 канали. Вірите? Не можна, таксисты отказываются їздить, скоро отказываются їздить, нас я писала Шевякову, я писала Голубу, відповіді отрицательные. Значит, что я могу сказать? У нас, конечно, сказать, внутри дворовые дороги сказать, в очень ужасном состоянии, Ну, так же, самое как и основные проезжие тоже в очень ужасном состоянии. Значит, в моей программе есть, что мы будем уделять большое внимание дорогам. К сожалению, на сегодняшний день вы знаете экономическую ситуацию в стране в связи с существующими событиями. Она очень тяжелая. Но пообещать, что завтра будут дороги, и это самое значит, я скажет, на сегодняшний день не могу, но. Ну, допустим, поделюсь с вами немножко своими мыслями. На базе ПЖРО приобрести значит, небольшой завод по производству, по производству асфальта, значит, стоимость завода где-то порядка 500 тысяч гривен, это небольшие деньги, значит, у нас на территории ПЖРО бывший конный двор, улица строительная, значит, есть территория, где можно его поставить, и, значит, скажем так, пару автомобилей, завод непрерывно работает, то есть загрузили 2-3 тонны асфальта, не надо там 15-20 тонн грузить, возить, то есть выехали, отремонтировали, отремонтировали эти самые, значит, ямочный ремонт сделали. И э, таким образом, я думаю, что в ближайшее время э, мы отремонтируем. Спасибо, Все, спасибо вам спасибо. за вопрос. Всего доброго. До свидания. Да, вот меня я из избирательного участка номер 10 от имени всех избирателей, которые на этом участке имеются, выразить хотим именно по кандидату Тарасика Василина. Это человек большой буквы, будем так говорить. Мы, например, очень, очень и очень благодарим Боже, нам послали такого депутата. Человек, который не мог ни в чем, ни здесь не отказать. Самый первый, который в городе поставил детскую площадку на своем избирательном участке никогда он, будем говорить, мы не можем даже влететь в том, чтобы он не присутствовал на приеме. Во вторникам и в любое время мы когда обращались, он никогда ни в по всей возможности всегда, никогда никому ни в чем не отказывал. Он любит город Желтые воды, он любит народ. И мы считаем, что это будет правильно, если жители проголосуют. Спасибо. Спасибо вам большое за, за, за хорошие слова. Я, как сказать, как и работал в этом направлении, так и буду работать. Мы не поднимаем. Хорошо, спасибо вам большое за, за, за добрые слова, Понятно. за вежливость. Всего доброго. Ну, все, спасибо, доброго, до свидания. Дай бог, что спасибо. У меня запитание такое. Немає світу в городі, бо ще вулиця гагарна, темна, вовше, коли він буде. І, і троє запитання на що клітки коло спутника. Скільки ж будуть тих розбирати? Я, я, я буду за нього голосувати, я, він бабо просто вирішить. Я обращалась до обласного е, депутата. Так на мене так подавилась, як будто бы я спустилася из неба. И все. Я до гайдишника, там и машины доезжают, ломают свет, уже не мае, як даже ходить. То была такая красота, куда милиция бежит, я не знаю. Алло. Да, да. <свистит> <свистит> Добрый день. <свистит> По вашим данным вопросам, значит, по освещению города. Ну, на сегодняшний день к сожалению сложилась такая ситуация ну, в стране, в том числе в городе, значит, что значит, мы с бюджета не можем, не можем проплатить наружное освещение. И вообще, не только по улице Гарина, вообще во всем городе на сегодняшний день у нас нет наружного освещения. Этим вопросом занимается исполнительный комитет, этим вопросом на сегодняшний день занимается депутатский корпус. Я думаю, что в ближайшее время, по крайней мере в начале июня, думаю, этот вопрос решится и будет освещение в городе. Значит, что, же, что касается кинотеатра "Спутники" «Плитки», значит, хозяева кинотеатра «Спутник» – это Криворожская ферма. Значит, они там брали определенные обязательства значит, сделать это здание и ввести его в эксплуатацию. Точно на сию минуту, я не могу сказать по срокам точно, но я думаю, разберусь в этом вопросе. А потому что разбирают плитку, ездят автомобили, значит, я думаю, что сказать, в ближайшее время можно было бы там поставить или минимум ограничающийся знак, или же просто поставить, скажем так, какой-то определенный аккуратненький шлагбаум, чтобы туда просто автомобили не заезжали и не давили. Ну вот, я вам обещаю, что там, сказать, если так уж случится, что, сказать, желтоводцы меня изберут мэром города, значит этот вопрос я буду держать на контроле. Я думаю, этот вопрос решен. Все, спасибо вам большое за вопрос. Всего доброго. До свидания. У меня такой вопрос. Почему Василий Вениаминович себя позиционирует как господарник хозяйственник на чем это проявляется, и почему он считает, на его мнение, городом должен управлять э, на спадах, а не видишь, даже вплоть до того, что политически. И чем он это аргументирует? Хотелось бы очень слушать. ну, э, политики, э, политики, делают, значит, политику, то есть ведут себя политически. Хозяйственники, значит, я всю жизнь проработал на госпредприятиях, сейчас, так сказать, работаю на частном предприятии. И, в принципе, немножко, так сказать, есть жизненный опыт в, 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 эти, в этих всех вопросах. И, вы а и а, и, значит, я уже отвечал на этот вопрос. но скажу, скажу вам еще. Значит, на сегодняшний день городской бюджет желтых вод должен мне больше 200 тысяч. А как вы знаете, или слышали, знаете, значит, вышла в марте месяце 65-я постанова кабинета министров о том, значит, пока проверяющие органы не проверят все работы, выполняемые в 2013 году, никаких проплат не будет. И вот согласно данной постанове должны работы. Будут будут проверены до конца мая месяца. Я надеюсь, сказать, что в июне месяце, возможно, значит, начнут уже сказать, оплачивать долги прошлого года. То есть я в этой ситуации остался, скажем так, заручником, потому что получается, что я за собственные свои деньги, значит, финансирую государство, которое не может мне оплатить мои выполненные работы. То есть я понабирался кредитов, я плачу сейчас по банкам проценты которые не учитываются нигде, не будут отражаться, так сказать, мои прямые потери, скажем так. Так что такая вот ситуация. Алло. Я, спасибо большое. Я услышала ага. спасибо большое все, все, всего доброго, до свидания. Угу. Значит, в свое время я в связи с разными занимаемыми должностями я руководил разным количеством людей. Ну, в принципе, скажем так, это начиная, допустим, грубо говоря, от 10 человек и где-то по порядка 200 человек, скажем так. Спасибо большое. успехов вам до свидания. Хорошо, спасибо, всего доброго, до свидания. Добрый день. Зовут меня Александр, коренной желтоводец. Есть у меня ряд вопросов, а если бы точно, всего лишь три. Ну, давайте. Возможно сформулировать, да? Ну, давайте Вопрос. по одному вопросу. Вопрос номер один. Уважаемый Василий Вениаминович, кто спонсирует Ваше выдвижение на данную посаду? Э -э мое выдвижение на данную посаду никто не спонсирует. Я иду сам от себя, значит, я иду как самый выдвиженец. То есть никто, никто не, не, плани, не, спонсирует мою предвыборную кампанию, скажем так. Спасибо. То есть я, я это я, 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 работаю частным предпринимателем, как вы знаете, то есть в принципе, сказать, я могу зарабатывать деньги. Вот вопрос, на... вопрос номер два. Много хорошего лично я и многие мои. Товарищи, друзья, знакомые, слышали о вас э, как об одном из активных лидеров э, Чернобыльской организации нашего города. Вот. Хотелось бы узнать э, больше о вашей деятельности народного депутата нашего городского совета, вот, так как мало информации, вот. что вам удалось сделать за период, насколько я понимаю, довольно краткий период времени вашего депутатства. Угу. Ну, я не буду перечислять о своей деятельности по линии Чернобыльской организации. Вы говорите, что вы в курсе знаете. Значит, по линии депутатской, значит, у меня десятый округ. Значит, мне удалось на свой округ выделить привлечь деньги на ремонты домов, в частности на ремонты крыш, франко 32, 34, 36, значит, на ремонты фасадов частично. Значит, потом, значит, я франко 38, 32, вот в этом районе, значит, поставили, значит, мы новую детскую площадку. Значит, а рядом стоящая площадка была отремонтирована за счет средств моей же, скажем так, организации. Кроме этого, еще в округе две площадки, еще в округе две площадки я отремонтировал, опять же сказать, за свои личные средства организации. Так, значит, в этом году планировалась установка детских площадок 50 лет комсомола 135 и, значит, по улице Гагарина, там, по-моему, 26-28 дом, если мне память не изменяет. Ну, а также самое значит, те люди, которые приходили ко мне на прием, значит, я вел, ежескать, постоянно приемы граждан, сказать, два раза в месяц по вторникам принимал в музыкальной школе, значит, граждане с какими вопросами обращались, значит, то... Мы решали по мере возможности их вопросы. Ну кроме того, значит, мне неоднократно удавалось помогать малообеспеченным семьям, значит, устраивать, скажем так, праздники, значит, день защиты ребенка, значит, к новому году малообеспеченным семьям и, значит так же самое, значит, помогли одному ребенку, значит, через фонд Ахмет, Ахметова, значит, по значит, операции на сердце. Ну, так может еще много-много других мелких, которые, сказать, я, в общем, сказать, не буду вспоминать. Спасибо, спасибо. Многие граждане не так знают, вот, не так знают о ваша заслуга

Наш орган внутренних дел, значит, желтоводской это самое, сказать, мы, мы как мэр и как этот самый жители, мы не имеем, потому что они относятся к Министерству внутренних дел. Ну а контролировать, значит, на сегодняшний день, значит, ежегодно а, отчитывается значит, начальник милиции о проделанной работе перед депутатским корпусом, значит, и депутатский корпус, значит, ставит по оценку работы милиции, значит, ну, и если, сказать, уж так получится, что, сказать, меня сосжелдоводцы изберут на должность мэра города, значит, ну, я буду уделять, сказать, много, сказать, внимания этому вопросу. Доброго, вам. Всі спасіба большому це за вас за вопросы. Всього доброго. Вже 15 година і гаряча лінія припиняє свою роботу. Ми дякуємо усім шовтворцям, які взяли участь у гарячій лінії. Е, як ми побачили сьогодні, і з практики найбільше хвилює мешканців міста запитання стосовно сфери житлово-комунального господарства. Мабуть, саме тому нашому місту потрібен більше господарник на даний час, а не політик. Я теж так думаю, до вашого мінію і свою чергу хочу поблагодарити жовтоводцям. Ті, які дзвонилися на гарячу лінію, які задавали свої Спасибо дякую за їхню активну життєну позицію. До нових встреч. Я хочу додати, що всі запитання ми занотували собі і обов'язково будемо брати їх до уваги у подальшій роботі. Тараска Василя Веніновича. все добре. Василь Тарасенко, наш кандидат.